Приветствую, меня Кристина, и сегодня я вам покажу покупочки, но покупочки не простые, а подарок моей лучшей подруге на день рождения. Да. Так как сегодня воскресенье, я подумала, что будет 500 рублей просто так лежать и мозолить мне глаза. И я пошла, купила, в общем, бабушке подарок, полотенчик из экстрайс, вообще офигенная, махровая, блин. Маме лак для волос, она давно ее купила. И вы вот, наверное, заметите, вот, я пальчиком не покажу, вот он, сеем. Это и есть от лак для волос. Ну, а подруге я купила на многую сумму, даже больше, чем она мне подарила. Да. Да-да-да-дам. Вот такой он пакетик. 5 рублей, конечно же, но все же, знаете, у меня бабла не хватило на все. Пакетик тяжелый. Итак, с чего я начну? Это, наверное, с вот таких вот голубеньких цветов. Вот таких вот голубеньких часов. Они электронные. Вот, вы можете заметить. Видите, не светятся. Я как-то время не могу на них поставить, потому что они какие-то глюканутые. Я теперь знаю, где не надо будет брать вообще часы. В низкоценных ценопаде у таджиков. Что? Ну, в общем, они резиновые. Так-то часы вообще нормальные. Часы клевые, мне нравятся. Не знаю, как ей, но ей должны тоже понравиться, потому что она давно хотела эти часы. Еще раз покажу вам часы. Вот. Все работает, все светится. Но они глюканутые, мне кажется. Ладно, отложу в стороночку. Дальше. Она у меня попросила лак. Ну, блин, я долго ходила по фикс-прайсу и не знала, какой лак купить. Кстати, эти часы стоили 260 рублей. Дороговато для таких глюканутых дебильных часов. Ну, в общем, взяла лак для ногтей от Jean-Michel. Извините за то, что прервала видео. В общем, вот такой вот лак от Jean-Michel. Вот у нас есть надпись. Лак офигенного цвета, просто. Еще раз извините. Лак офигенного цвета, я просто открыть не могла. И, в общем, извините за посторонние звуки. Цвет он такой, знаете, темный. Темный цвет, как черный. Но по правде он опупенный. Ну вот я вам сейчас на часах покажу. Вот эту бумажку закрашу. Да нет, не то. Окей. Вот, вот такой цвет. А папельный цвет мне вообще нравится. Бату. Но сейчас мне надо пару секунд. Так,
проветрилась, оттерла, точнее, в общем, жидкость для слетела, отмыла лак. Ну, в общем, лак офигенного цвета, мне понравился, поэтому я взяла, она сказала, какие такие креативные цвета. Например, черного, белого, розового, немало, желтого. Ну, короче, я взяла вот так. Я думаю, ей понравится, и все клево. Дальше. Дальше я купила здесь блокноты с X-Price. Блокнот очень красивый, хороший. Блокнот клеточку, я думаю, для каких-либо заметок. Ну, вообще я взяла для того, чтобы она записывала свои самые-самые веселые, самые хорошие, лучшие моменты жизни. Ну и тут новогодние наклеечки с олененком, лисичка с кроликом, еще один кролик и 2 подарочка. Очень мило. Так, наверное, вложу сюда вот куда. Начало сюда. Прекрасно, ну как подходит. Ты так открываешь, знаете, как просвечивать будет. Я думаю, вот так вот. Все, я вложила. Вот такой вот блокнотик. Тут стикер-стрит, ноутбук. Ну, короче, что-то связанное с Нью-Йорком, Лондоном, что-то такое. Короче, не русские. И это были все подарочки, которые я подарю. То есть блокнот 55, плюс это 55, итого, ну, то есть вот этот вам, да, блокнот и лак, 55 рублей все это вместе. Значит, нет, стоп, лак 51, да, значит, 55 плюс 51 будет 106. 106 плюс 260, 360. Но это еще не все. 366. 366 плюс 12. Вот эти наклеечки. 4 человечка. Лисичка, кролик, кролик, олененок. 2 подарочка. Это уже 6. А всего их наклеечек этих. Снежинки вообще медленничка. И все это мне обошлось в 5. Так, тут без калькулятора никак. Слушай, я тупая. Кто бы сомневался. Значит, 366 плюс 12 плюс пад. 383 рубля, почти 100-400 рублей. И на бабушку с мамой я потратила где-то около 100 с чем-то рублей. Так что, ну, плюс еще 11 рублей у меня осталось на пропитание. Ну, кекс. Бомбезно. Бум, бум, шака-така-така, бум, шака-так. Ну, эти долбаные часы меня просто убивают. Я их, короче, положу и не буду трогать. А Оля вот сама разберется. Так, первое, что я положу, это блокнот с наклеечками.